Как можешь прокомментировать сегодняшний матч? Я думаю, вы все видели, как команда играла. Мы больше хотели, наверное, старались, хорошо подали. В итоге, результат. Для нас, наверное, каждая победа сейчас, она очень важна и в психологическом, и, и в тактическом, и в разных планах, как чтобы мы не перечисляли. Ребята, сегодня... Играли, работали, и видно было, что получали удовольствие. И каждый раз мы говорим о том, что их работа, она дож... их игра должна приносить удовольствие прежде всего им. Но мы не забываем и о зрителях, мы не забываем о, о тех людях, которые приходят смотреть на наши игры. Поэтому я надеюсь, что сегодня э, понравилась игра, понравился результат, э, но мне больше всего понравился тот настрой, та работа, которая была выполнена от первой до последней секунды. Поэтому я поздравляю и благодарен ребятам за игру, и я поздравляю болельщиков с этой победой. Они нам очень помогли и поддержали нас. И видно, что с каждой игрой их становится все больше и больше, и мы этому очень рады. И каждый раз мы будем приносить, стараться приносить и победами, и своей игрой радостям. Сегодня у Киева, как бы уже отмечено, был просто шикарный процент попаданий за дуги. И, кроме того, был очень хороший процент попаданий после второго шанса. Почему после того, как вы уже посадили лидеров на скамейку запасных, по вашему мнению, этот процент немножко ухудшился? Ну, вы все хотите свести на то, что э, кто-то лучше, кто-то хуже. Нет, не надо никого выделять. Вы посмотрите еще такой аспект. Сколько э, очков принесла скамейка? Те ребята, которые выходили со скамейки. Процент попадания э, у кого лучше, у кого хуже, стартового состава, номинального стартового состава или э, игроков, которые больше выходят в, в первой пятерке, здесь не важно. Э, все вышли и все отработали. Каждый свой элемент, каждый свой э, с, отрезок площадки и в защите в нападении. То, что хороший процент попадания, вы еще не заметили, вы не сказали еще такой вариант, что ребята бросали чисто, многие броски. Значит, выводили игроков на, на эту позицию. Вовремя шел передача. Остальное осталось только забить этот бросок, то, что и требуется. И над этим работают, и работают и ребята, и на тренировках, вне тренировки. Здесь это баскетбол, это не Здесь чуть-чуть другой уровень. И понятно, что есть хорошие, плохие дни, когда мы лучший процент, худший процент. Но мы смотрим на то, как доведено была э, та или иная комбинация или то или иное движение. Если игрок бросает чистый, он должен попасть. Сегодня, да, действительно, процент хороший, но это не, это не чудо. На тренировках ребята и получше бросают. Сегодня игра, которая показала тот потенциал, который есть у команды, у ребят. Я думаю, что мы неплохо сыграли первую четверть, во второй четверти мы уже сыграли хуже, и Киев очень хорошо играл на протяжении всей игры, очень много сделал подборов, что достаточно им помогло. Что случилось с командой после ну, перерыва? связано, что в, в третьей четверти наступил такой перелом? Мне кажется, что мы недостаточно агрессивно играли в защите, и поэтому легко давали возможность забивать сопернику очки. Вот это была, наверное, причина. В игре, в игре часто... Зона даже не действовала, поскольку давали много забрасывать из-за дуги. Почему не прошла сегодня игра зоны защиты? Украинцы everybody, очень легко забывали, забывали сегодня. Двухочковые, трехочковые, поэтому это наверное, была причина. For, uh, Прежде всего, хочу поздравить наших соперников с победой. Well, Мы неплохо сыграли первую well. четверть, and, uh, и команда Киева ввела всего лишь одну очко по окончанию первой четверти. But, uh, Вторая четверть уже была совершенно другой. Quarter, Думаю, что во второй четверти они украинской команде удалось забросить 16 трехочковых бросков, что мне кажется совершенно невероятным. Зонная so защита не работала у нас, как вы и необходимо сказать, что украинцы сделали 42 подбора, в то время, когда наша команда сделала всего лишь 24 подбора.

Да, и сегодня сказал своей команде, что мы должны играть со стопроцентной отдачей, даже понимая то, что эта игра последняя Но мы могли бы как бы использовать этот опыт для своей дальнейшей игры, потому что мы продолжаем играть в местном чемпионате. Не знаю, в чем была проблема сегодня, может быть, где-то в ментальности Может быть,